Один мальчик по имени Миша очень любил лимоны. Так сильно, что из этого получилась целая книжка. И мы ее сейчас почитаем. Знакомьтесь, царь Лимон. Жил-да был на столе царь Лимон. Хоть и кислый, да полезный был он. Вот такой красивый, блестящий, настоящий царь, настоящий. В гости он заходил к подружке, молодой и нарядной кружке. Очень уж Лимону по нраву голубые цветы и травы, что стелились по боку кружки, украшая его подружку. Золотистые чайные краски. Ну давайте рассказывать сказки, Говорил царь Лимон друзьям. А с царями спорить нельзя. Начинаем. Сказка про войну с котом. Сегодня на столе суета. Обороняются от кота. Тот, как на кухню зашел, сразу забаву нашел. Царя Лимончика со стола хвать и пытается им играть. «Будь моей канарейкой», — говорит, а у самого глаз недобро горит. Царь Лимончик едва укатился, да под чашкою схоронился. Эй, кричит, печеньки, спасайте, оружие мне отдавайте, хотя бы чего-нибудь, а не то царя унесут. Печеньки из вазы скок-скок и сложились на столе в теремок. Нет, не теремок, а крепость в шоколадной глазури. Прелесть! Но кот свои лапы тянет, того и гляди достанет. Царь Лимончик кричит: Подай то, чем можно по коту стрелять. и тотчас из приправного королевства высылаются верные средства: соль и перец, и кориандр с анисом, и какая-то смесь для риса. Царь Лимончик соломинки заряжает, да по коту пуляет. Они с кориандром мимо. Ах, потеря невосполнима. Тут шепчет перец горошком: ты меня катани немножко, не стреляй, а так рассыпай. Ну, я пошел, давай. Царь Лимончик расставил ловушки, зарядил еще солью пушки и принялся ждать кота в тени печенюшного форта. Из-под стола вылезает кошачья лапа и сразу перец хапает и тянет страшную пасть и начинает чихать. Плюется, кричит, ругается. А царь Лимон еще солью стреляется и напоследок бац! Соком своим попадает в глаз. Прямо в глаз попадает. И противник позорно сбегает. Вот, а говорил канарейка. Давай-ка чаек согрей-ка, отпразднуем это событие сказочным чаепитием. Ну и раз уж чаепитие, то еще одна новогодняя сказка, которая называется «Мечта». У царя Лимончика появилась мечта. Вот бы зиму увидеть, вот это да! Чтоб сугробы, мороз и лед вокруг, а в горячем чае душистый мед. Настоящий липовый дрог. А еще коньки, а еще сноуборд. Ну откуда такое на кухне? И вот наш царь Лимон загрустил. Да так, что аж заболел. И целый час он не ел и не пил. Представляете? Не пил и не ел. Что же делать? Как Лимончика развеселить? Решили тогда подданные специалистов по зиме пригласить. И пришли суровые и осторожные овощи замороженные. Говорят, для коньков нужен лед. Это такой блестящий и гладкий. Так леденец, зашумел народ. А еще он душистый и сладкий. Так, для сноуборда нужны снеговые горы. Авторитетно говорят помидоры. Я готов на определенный срок подставить Лимончику бок. Отвечает французский батон. И все посмотрели. И правда, склон. Манго Цукат говорит: я буду доской, сноубордом крутым, зеленым. Посмотрите, вот я какой.
как я скольжу по склонам. Сахарница звякнула, шляпку сняла и сразу без лишних слов наклонилась. Ну и дела. Огромный сугроб готов. Ну а чтобы все было как положено, из морозилки явилось мороженое. Иностранное, с английским акцентом, приготовленное по старинным рецептам. Так и быть, говорит, я все здесь захолодаю, но скорее зимовьте, а не то я, excuse me, растаю. А лимончик уже тут как тут. Как же так? Зима на дворе, а меня не зовут. И скорее коньки надевает, и леденцовый каток обновляет, а потом катается по склону длинного французского батона и целует ручку мороженому, чуть подтаявшему, но хорошему. А под вечер плавает в чае И вдыхает, и вдыхает липовый мед. И потихонечку засыпает, а за окном все метель метет. А другие сказки из этой книжки вы можете прочитать в краевой библиотеке. Приходите к нам в гости.